Так, есть тут у меня кое-что. Эй, блядь! Кое-что у меня тут в рюкзаке завалялось. Сейчас мы это все уберем сюда. Кое-что очень интересное. Думаю, наверняка взрослые люди меня сейчас поймут. Так, подождите. Вот где-то здесь они. Сейчас достану. Данный вид патрона используется для того, чтобы вбивать гвозди в стены. И сейчас мы это все закинем вот сюда. Пошлите. Как раз будем садок сейчас убирать. Красиво как. Ну все, хватит. Игры с огнем плохи. Не, ну четко получилось. Правда.